я? Я имею на это полное право. Я обеспечиваю безопасность мэра. Да. Ну, я так считаю. Ну, пусть он сам выйдет и скажет. Нет, подождите. Нет, стоп. Подождите. Вы пришли, еще раз повторяю, вы пришли не на работу. Вы пришли в гости. А в гости? А я считаю, что в гости. Правильно, Мы очень громко умеем кричать. Мы хотели зайти, ты его дозвонил. Мы просто мы хотим же шоу. Нет, Горлом, ну, не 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 ну давайте не горлом не брать. Так, сейчас мы смотрим. Висадка! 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 без гепы, а значит без войны. Хайка без гепы, а значит без войны. Хайка без гепы, а Харьков – это Украина! Люстрация, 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 люстрация. Заявление в соответствии с законом Украины о местном самоуправлении в Украине от 21 мая 1997 года статья 26 пункт 1 под пункт 16 статья 79 пункт 1 под пункт 1 а также пункт 7 под пункт 1 заявляю о слаженні із себе повномочі харківського городського голови. прізвище Кернес Г.А. і Дата. І можемо написати цією заявою. Цієї заяви ми прийшли до нинішнього міського голови Кернеса і підготували йому, набрали, зробили за нього всю роботу. Прийшли готові покласти йому просто на стіл, так щоб його заступники не перетруждались. Залишилось тільки взяти ручку і поставити свій підпис. Це те, чого чекає Харківська громада і вимагає. <рапеви> <рапеви> Я считаю это беспорядки, а это любой гостинице, любой директор. Нет, это не объявляет. вы считаете, это должны определить эксперты. <вязать> позорит перед иностранцами нашу Украине. Патриот не тот, кто скандирует, а патриот я. Я люблю Украину, а, а не они. А Такой поход Геннадия Дорфовича на сегодня заканчиваем, но это только начало. У нас есть еще другие методы, мусорные баки. У нас есть метод еще очень хороший, шины так как дождь мы его не использовали, но поверьте мне, что Геннадий Адольфович не будет долго до конца срока позорить Харьков и Украину. И Украину.